Любимое занятие любимого попугая Кевина. Покушал, хорошо покушал, сытно. А оставшиеся семечки надо обязательно все выкинуть, вернее корм из разных семечек. Он думает, что таким образом я посмотрю, и у него миска пустая, и буду его дальше кормить чем-то другим, чем-то более вкусненьким. Вот такой вот Шкода. И ведь придумал же, не лапами, а клювом выкидывает корм. Но сегодня Кевочка лакомки не будет до вечера, потому что меня не будет дома. Так что, ну что делать? Раз ты принял решение все выкинуть из миски, ну что ж, значит будешь сидеть и ждать, и смотреть в пустую миску. Ну, до конца все выкинул. Боком, клювом старается, чтобы как можно больше выкинуть корма из кормушки. Ну, что замер? Продолжай. Ты уже почти весь корм выкинул. Все отлично. Открыл себе диету на целый день. Молодец. Ну что здесь сказать еще?